Компания Nintendo анонсировала новое устройство – интерактивный будильник Nintendo Sound Clock Alarma, за который просят $100. Продажи стартуют в начале 2025 года. Гаджет получил 5 тем в стиле популярных игр компании, причем список будет расширяться за счет обновлений. Особенностью Alarma в том, что он оснащен датчиком движения. Сигнал можно отложить на позднее время взмахом руки. Если будильник игнорировать, то он будет звучать все громче и громче. После пробуждения нужно встать, после чего мелодия остановится, а достижение пользователя отметят звуком фанфар. Будильник дополнительно следит за движениями человека во сне, после чего информацию разрешено изучить в отдельном разделе.